Ребят, с вами Михаил Бурсучок. Сегодня я в лесу. Мы вот так вот решили в лес сходить, пожечь костер. Дед Борис тут ломает ветки, таскает. И жжем. Отличная погодка. Ветки бегут. С нами еще где-то здесь гуляет наша собака Женя. Видео, скорее всего, будет коротким, потому что здесь не особо ничего не будет. О, сейчас где-то Женя. О, она сейчас там где-то подойдет поближе, я ее сниму. Без дыма. Да, хотя бы дым не провоняю. Ага. Ну-ка, а что будет, если вот эту фигню кинуть туда? Банка такая. Она максимум расплавится. Ну теперь ждем. Вон там банка. Где-то вон, где вон, видите? Валяется. Мы ждем, пока расплавится. Прикиньте, бомбанет как осколочная какая-нибудь. Шишек туда накидаем. Хопа. Здесь такой лес. У нас рядом есть вода. Что я... Короче, будешь замазывать. Ну ладно, спасибо за просмотр. Всем пока.